Песня – один из самых известных и распространенных музыкальных жанров, который существует тысячелетия. В этом жанре написано бесчисленное количество произведений, и песня, конечно же, в первую очередь ассоциируется с живым человеческим голосом. На этом концерте голосом песен был кларнет, яркий и певучий духовой инструмент. В программе произведения разных эпох, от барокко до XX века, арии, песни, части из сонат и симфоний, а также пьесы, которые и дали название концерту «Песня без слов» Мендельсона. Зал церкви в первую очередь место богослужений. По воскресеньям в церкви учат основы веры. По четвергам и субботам проходят молитвенные и молодежное общение. А по средам важное и необходимое в наше время богослужение – молитва об установлении мира между народами. Есть и особое мероприятие – мамы в молитве. «Господь спасет меня, и мы во все дни жизни нашей со звуками струн моих будем воспевать песни в Доме Господнем». Концертный зал, каким бы он ни был, это все равно некое светское пространство. И, конечно же, оно заставляет тебя воспринимать музыку совершенно иначе. Да? Тем более, если мы берем классические произведения, они, как правило, на религиозную тематику, и в светском зале ты слышишь хорошую музыку, хороший звук, прекрасных исполнителей, и тебе надо как бы дойти еще до этого смысла, который изначально был в это произведение вложен. В церкви это намного облегчается, потому что ты сюда и пришел ради того, ради чего, собственно, это произведение было создано человеком, композитором, потому что он и создавал именно для этого места. Дело в том, что одно из важных служений церкви – это евангелизация. Конечно же, концерт, где не звучит напрямую призыв, да, к молитве, к покаянию и так далее, на первый взгляд, трудно назвать евангелизацией. Да? И тем не менее, это евангелизация именно в этом формате, в таком, можно сказать, облегченном, да, или, по крайней мере, не акцентированном. Потому что, во-первых, опять же, звучит религиозное произведение, и тем более человек, который пришел послушать, как правило, он в курсе, что это такое и о чем идет речь. И небольшое добавление от лица служителя церкви, я думаю, как раз, собственно, и делает свое дело. Церковь, в принципе, была создана для того, что она делает сегодня, будет делать завтра, делала вчера и будет делать всегда. Она утешает, она соединяет человека с Богом, она дает уверенность в завтрашнем дне. Какая разница, что происходит? Церковь делает свое дело.